Всем привет, с вами я, Лиза ТВ. И я сегодня снимаю распаковку бумажного Лола. Там внутри будут Little котики, маленькие котики. Я его открываю. Я высыпаю. Там ничего нету? О нет, там еще что-то есть. Опа. Вот я уже все вытрясла. И тут у нас попался такой котик под именем Пират. Пират. Такой. Дальше у нас попалась Муся. Такая милая кошка. И дальше у нас попался Мяу-мяу. Он всегда говорит мяу-мяу-мяу. Вот так. И попалась конфетка. Ну, на этом было все. Кому понравился мой лол Little Cats, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите позитивные комментарии. Всем пока-пока. Пока.